Пентагон рассчитывает, что иранские военные освободят задержанных накануне американских моряков уже в ближайшие часы. В списке 10 человек. Это экипаж 2 катеров ВМС США. Их остановили в водах Персидского залива. Американские суда переходили из Кувейта в Бахрейн. На борту одного из них возникла неполадка. Катера потеряли ход и сели на мель в районе острова Фарси в территориальных водах Ирана. В итоге в Тегеране решили отбуксировать суда к острову. Огонь в ходе инцидента не открывали.